Швырну в костер, где вдоль и впоперек о страсти к ней, затейливая строки, в листок другой. Вместить спешу пороки, от коих тот сгорел, что не сберег. Все тот же грех благой и суета, все та же плотью поругая у лона, и тех же баб у изгородей звоны о том, что я не ведаю креста, не чту, что лесть, что мой уж вышел срок, что вот разнес их мужественность в клочья, и вместо сна, что сладостного ночью, я тку любовь к ней ниточками строк. И пусть она безмолвна и грустна, но мне всегда цветущая весна.